Все идет по плану. Все идет по плану. Ну почти. Все идет по плану. Ну почти. Тренировка подождет, Дотти. Мне нужно выполнить спецзадание. Внимание! Ой! Ой! Спецагент Досо, это мистер Дос. Чрезвычайная ситуация. Оливия хочет приготовить тесто для блинчиков до прихода дедушки с бабушкой. Но она не знает, как. Lunchtime, Penny. What can we make? Or I could just get a pizza. Yes, I think I will.